Закон осужденный приговором апелляционного суда Донецкой области 16 -го 12 -го 2002 -го года. Мое дело было сфабриковано по прямому приказу бывшего генпрокурора Украины Пшонка, который в то время являлся прокурором Донецкой области. Данное дело фабриковалось от Еще, еще раз имя, имя, фамилия, я извиняюсь. Пшонка. Нет, вас. Буглов Александр Сергеевич. Все, спасибо, дальше. Дело было сфабриковано по приказу бывшего генерального прокурора, а тогда прокурора Донецкой области Пшонка. Значит, меня обвиняют якобы в руководстве банды, которая совершала похищение людей с последующим убийством. Значит, мое незаконное осуждение, факт применения пыток в течение 70 суток после задержания, мне подвергали пыткам. Ни одного вещественного доказательства не изъято, ничего не изъято. Осужден на основании вот этой явки с повинной которая не имеет даже места под мою подпись, подписано начальником следствия Бачуриным. Значит, свидетели, понятые Черединченко и Ищенко, такие по домашним адресам, указанным в яркой погене, не проживали. Это было выявлено при судебном следствии моим адвокатом. В настоящее время моя невиновность доказана доказано решение Европейского суда по правам человека. 10.07.2014 года, который сейчас стал уже в действии. И вас не выпускают до сих пор? Вас не выпускают. Нет, нет. По сей день, значит, что происходит? По сей день я не могу возбудить уголовного дело против прокурора Пшонки. Значит, прокуратура Черниговской области это преступник, сборище преступников, которые покрывает его действия. Я пытался неоднократно и через суды, и через прокуратуру, и через обращение в органы МВД возбуждение возбуждение уголовного дела. Невозможно. Нам говорили, что в вашей комиссии будут депутаты Верховной Рады. Но, к сожалению, я так понял... Есть помощники депутатов. Есть помощник депутата. Да. Если есть, есть возможность, у меня готово заявление. Здесь краткое изложение моего дела. Краткое я решение человека. Давайте я на вашу фамилию выпишу, либо на фамилию вашего депутата, кто там у вас шеф. Значит, еще. Вы на Колбанцева пишите. У нас тут как бы на Колбанцева. Кто? От какой он фракции? Нет, Колбанцева это у нас с нами сейчас здесь. Правозащитник. Но у меня шапка Верховного Рада Украины. Именно как запросы. Все равно на Колбанцева пишите сейчас. А мы... Он э, как бы будет... Э, хорошо. Э, тон по... Э, майдан. А Майдан громадский контроль. Громадская организация, Майдан громадский контроль. Громадский контроль. Громадский контроль. А, обсуж... Вкратце суть вашего дела. Значит, меня обвинили, как я вам уже сказал, да. о том, что я был руководителем банка. Значит, суд ссылался единственным доказательством на вот эту явку с повинной, под которой даже нет места под мою. Хорошо, принцип понятия. А, на вас писали чьи-то преступления, да? Так? значит, они хотели сделать массовое дело, то бишь, в то время у меня брат был одним из высших чинов МВД Украины в Донецкой области. Они хотели создать типа банда Белая стрела и на этом подняться. Значит, в течение 70 суток добивались, применяли ко мне пытки, это указано в решении Европейского суда по правам человека и есть в документах. Это подтвердил Европейский суд, пытаясь добиться явки с повинной, я не дал никаких показаний. И лицо, совменяемое по делу, после помещения в следственный изолятор заявило что наговорил меня, он это поддерживал и в суде, и в Верховном суде Украины. Ну, в общем, ни одного доказательства нашей вины нет. Есть стопроцентное алиби. Значит, Где вы были бы во время? Да, в момент совершения преступления находился в городе Киеве. Вместе с тогда, ну, в общем, с депутатом Донецкого облсовета Шаховым. Это бывший начальник оперативной части 28-й зоны. Мы с ним были в Киеве. Он пришел в суд, дал показания, что в момент совершения преступления мы были в Киеве. Значит, судья заявил, что якобы... По э, материалам дела он сделал запрос. Есть вот документы. Значит, согласно ответам ГАИ города Киева, за номером 14 мая указано в записи книги книге регистрации автотранспорта ночное время на контрольных пунктах в городе Киеве автомобиль ВАЗ-21-11, мой автомобиль, гос номер 2515 до синего цвета, не, остановлен, не останавливался. Также проверен акт реагирования, обмен материала по Буглову Лопатину. Материала не выявлено. А вот показания свидетеля. прошлого судебном заседания по ходатайству адвоката свидетель Шахов подтверждение подтвердил доводы Бугулова в части того, что 18 октября в день совершили преступления. Они с Бугуловым находились в городе в Киеве в 1999 году. И суд на этом ответе основал якобы опровержение. Дескать, врет человек, если человек врал, ага. значит, надо было сбудить уголовное дело. В 2005 году я делаю запрос в ГАИ Фура, Киева. Приходит ответ за заместили заместителя начальника департамента Калинского. От 5 січня 2005 року повідомляємо, повідомляє, що відповідно даючи нормативних актів МВС України серед службової документації, яка повинна бути на стаціонарних постах державне спаксами МВД, вказаний вами журнал не передбачений. Також що повідомляємо що 99-му році на стаціонарних постах. Державная инспекция МВС, регистрация транспортных засобов, которые въезжали на место Киев в ночный час, не проводилась. Тут... Еще раз то же самое. Работники милиции, которые активно подвергали меня пыткам, в настоящее время являются активными сторонниками ДНР, и воюют на стороне ДНР. Так, Бачурин, бывший начальник, замначальник оперативного розыска Куйбышского воды города Донецка, они меня подвергали пыткам. Yeah. Последнее время пребывал Ясиноватовского РУВД города Донецка, Донецкая область, в общем, Донецкой области Ясиноватая. В настоящее время он сражается на стороне ДНР. Второй еще какой-то был. Значит, мостовой, Мицкевич, Яценко, тут фамилия... Качурин, вы сказали. Да, Качурин, Качурин. Качурин и Качурин. Это два разных лица. Один зам начальника Русокса, другой начальник. Оба все ДНР. Да, да, да. По последним тем сведениям, которые получилось из Донецка, они на стороне ДНР. Спасибо вам большое. Прошу вас. Я надеюсь, вы патриот Украины. Да. Спасибо. Если удастся освободиться, буду воевать на стороне Украины. Вопрос вопросов нет. Я житель города Донецка. Мой дом был на Киевском проспекте разбит ударами сграда града со стороны ДНР. Все. Поэтому все родные погибли, те, которые оставались. Да вы что? родные погибли? Да, знакомые тоже. Поэтому